Листопадничек. Очень. А кто это за мной гонялся? А это наш добрый лес предупреждает. Пора к зиме готовиться. А как это готовиться? Еды запасти. Дупло мхом выстелить, чтобы холодно не было. У тебя есть дупло? Нету. Как же так? Без дупла зимовать нельзя. Замерзнешь. Полезай ко мне, помогу дупло найти. Не умею я по деревьям лазать. Ай-яй-яй-яй, плохи твои дела. Зимой холодно. Пока. Нечаянно. Шатаешься по лесу вместо того, чтобы к зиме готовиться. Я по деревьям лазать не умею. А это зачем? Чтобы дупло найти, мхом выстелить. Белкины глупости. Лучше всего в норе зимовать. Снежком прикроет. Тепло, тихо, темно. Идем, идем. Научу, как нору копать. Ну, ну, где же ты? Не могу я, дядя Барсук, под землей жить. Темно и страшно. Я ведь... плюс открытыми глазами. Ну, не знаю. Не знаю, как зимовать будешь. Не знаю. Возьмите меня! Thank you.
хорошо. Зима скоро. А ты чего тут сидишь? Пить хочу. Смотри-ка, ты белеть стал. Теперь меня в лесу кто угодно заметит. Прятаться нужно, листопадничек. Прятаться. Ага. А куда мне прятаться? Дупла у меня нет, норы тоже. Плохо, листопадничек. Ох, плохо. Ну ладно, поплыли ко мне в хатку. Там места хватит. Чего же сидишь? Ныряй! Я плавать не умею. Вчера, а дождика рябило. Сегодня в искрах серебра береза и рябина держит ветки на весу. Но ты песенки в лесу эту музыку зима сочинила нам сама. Нам зима, нам зима. Держит ветки на весу, но ты песенки в лесу. Эту музыку зима сочинила нам сама.